Всем привет! Итак, у нас на капитальном ремонте очередной лансер в 10-м кузове. Автомобиль уже прошел этап слаб, здесь установлен 2.4, но двигатель сильно охлаждает. Клиент попросил капиталь 2.4, Итак, приступили к снятию двигателя. Разобрали навесной. Сейчас будем вынимать мотор вместе с коробкой, делить и дефектовать дальше двигатель. While this cap and cap is acting to Pinocchio. Never lacking, never slacking. Lights, camera, action, we gon' smash it. I open it at like the grand finale. Me going dramatic, and even imagine it might be on the come up. While they going down, down, down bad. 너네들 열심히 해보는 많아. 어차피 또 한숨만해. Yeah, my bars that psycho drip down to the last drop on the mic. Go my name, 나고 향보다가 너네 왕관 숨싹 quick, no typo on. Underdog, pre-G-O-D. Продолжаем сборку очередного лансера. Здесь 2.4 на спортивных валах. Был сделан свап до нас. Сейчас приехала к нам эта машина на капремонт двигателя. Очень сильный масложор двигателя было. Отдефектовали, сняли двигатель, разобрали, меняли поршня, вкладыши, цепь. Все новое стоит. Теперь собрали. К сожалению, процесс самой сборки двигателя не успели снять, но уже вот момент установки мы уже Демонтировали двигатель с коробкой передач, откинули коробку, двигатель поставили на кантователь. Будем разбирать, дальше смотреть, почему большой масложор. Скорее всего, причина одна. Это большой пробег, как и у всех. Итак, уже установили. Собираем дальше. Ведро. Итак, перебрали, установили двигатель. Готовимся к первому запуску. Запустился. Так, готов очередной лансер после капиталки. Подкапотку помыли, почистили. Все готовенько, работает очень тихо. Если кому-то еще интересуют такие работы, обращайтесь. Работаем, делаем все.